Доброе утро, Виталик. Доброе утро. Я приготовила тебе завтрак. Приятного М -м. аппетита. Завтрак? Да это громко сказано, как для двух подгорелых яиц. Виталик, так я тебе заказала завтрак в ресторане. А -а -а -а. Виталик, если не хочешь отравиться, обрати внимание сразу сюда. Это голубцы по рецепту твоей мамы. Класс трезвенит три завтрака. Тем более, если я одним завтраком никогда не наедаюсь. Ну, так. Не досулина. Не Недолозино. <звук> тризини. І ні одна не може нормально приготувати завтрак. А доктор мені сказав: "Не хвилюватися". А я волнуюсь. Ну <звук> так. Я рісив, що тризини це багато, я не потягну, поэтому залишиться тільки одна. Саме лютє. Так. Да. Вот такие соревнования. На старт него не можешь. Все, пока. <связь> <связь> Коля, апорт. <связь> апорт. Нет. Ну, мы же не поведемся на этот бред. Ну, мы же женщины в конце концов. Да. Коля, Коля. Виталь, ты же умный мужчина. И выберешь ту женщину, которая больше всего о тебе заботится, правда? Правильно, горшочек работает. Тамара, да? Надо запомнить тебя. <реш> Виталик, вот я тебе кальян принесла. Молодец. Настя, да? Надо тебе запомнить. А, только, только дай -э хай Наташа раскурить. Ну, и объем легких, больше. <реш> Наташеньку я запомнил. Слухай, Ев... а давай жить вместе, а? А, а? а на фига? Як нафига? Как Так же дешевле. Я все посчитала. За газ платишь ты, mm -hmm. за воду платишь ты, а вот за свет ты. А ты что будешь делать? Как что, Евгенина? Я тебе сдаю свою квартиру. Виталик. Да, Тамарочка. Я Наташа. Виталик, ты что, совсем меня не помнишь? Вообще-то раньше ты меня называл Наташенька. Наташенька. Кстати, как тебе мое новое платье? Фигня. без плаття ти лучше. Ні, я в смислі не помню, просто серце чувство. Ну, а туфлі? Ой, нормальні, тільки мокрі. Віталік, А ты помнишь, как ты приматывал меня скотчем? Не помню. Ну, прикольно, надо запомнить. <реклама> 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 Мужчина з великим серцем і плохой пам'яттю. Не цікавить. Я завтра тебе не вспомню, ну ти мене не забудеш. Оригінально. А ви хто? Мене звід Віталік. Я твій новий сусід. Так що, якщо дета що-то надо там прикрутити, не закрутити, не приголубити, оберцяйся. обязательно приголубим. Меня зовут Валерия, очень приятно. Ну, заходите как-нибудь в гости на чаек. Так хочу сдать. <звы> О, <звы> спасибо, Валерочка. <звы> ну, давай за знакомство. <звы> Вообще ничего тогда. Такая молодая, вот свой дом, свой огород, помидоры, огурцы. Насапала чи подарила? О, Давай сыграем. На раздевание. ТВ. Виталик, ты опять за свое! Знакомьтесь, это наша соседка Валерочка. Здрасте. А это наш муж, Поэтому, чтобы мы тебя больше рядом с ним не видели. Виталик, а ну быстро домой. На связи. Бадминтон, у тебя было все супер. Смотри, пишу статус ВКонтакте. Секрет счастливого брака номер один иметь трех мужей. А теперь напиши. Секрет счастливого и долгого брака. Они не должны знать друг друга. Виталик, привет. Коня чужой, фас. Ты что, я же твой отец. Оля, все, все, фу, успокойся. Если бы не я, то он бы вас порвал бы. Я тут тебе твой любимый журнальчик принес. Полистай, может вспомнишь что-то. класс! Вспомни. Тут на 20-й странице должна была быть заначка. Куда делась? Шутка, сутка. Ну, за двадцатку спасибо. Подарки не дарки. А домик у твоей Тамары нормальный. А ты что, думал, твой сын лох? Здравствуйте, Валерий Валерьевич. А я вам тут чика принесла. И хотела попросить вас повлиять на Виталика. Вы же понимаете, что для вас я буду лучшей невесткой. Папа, здравствуйте. Я так рада вас видеть. Ну так, все, хватит. Развели тут телячьи нежности. Я тебе там Натася, а ну сгоняй нам за пивку. Что? Еще чего. Ну, если Наташа не хочет, я могу сбегать. А зачем бежать? Вот, холодненько. Молодец! Хоть не открыла. А у меня есть открывашка. Не надо. Я и сама могу. Больше всех старайся. А, а помнишь, как мы с тобой вместе в бердичи входили? Пешком! Не помню. Вы кто? Виталик, ну это уже не смешно. Ну. Я серьезно. Музик, что ты тут делаешь? Цілий день ходиш за мною, розказуєш сюди постійно. Синок, ну ти чого? Так який я тобі синок? А ну йдіть отсюда, Коля Фас! <ріст> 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 Давай! Євгенівна, <ріст> от представь собі а, таку ситуацію, що ти і ще дві жінки борються за одного мужика. От що би ти робила, а? <ріст> Нічого. Як нічого. Ну, я спочатку подождала би, поки не повбивають одне одну, а потім взяла мужчину і пішла. <рик> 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 Натаса, скажи мені, як моя зіна. Як я тобі? В постели. Ну, у нас не було мрачної ночі. Но сьогодні. Зараз я тоді швидко пожелаю спокійної ночі, Насті і, і вернусь. <риклад> Настя, а у нас була брачна ночь. Нет. А может, мы это днем делали? А я как раз подумала, может, сегодня самый раз? О, правильно. Сейчас я быстро тогда до, до Тамары и позволю ей спокойной ночи и до тебя. Тамара, у нас с тобой была первая ночь? Виталик, я сделаю все для того, чтобы она случилась сегодня. А как она? Я только зубки почищу. Не может Виталик, ты женат на трех сикарных девушках. И ни разу не было. Хотя, если бы было, то я бы это запомнил. А я говорю, Виталик будет спать со мной. А я сказала, со мной. Я вас помирю, он будет спать со мной. Это мой дом, и я решаю, кто с кем будет спать. Да, конечно! Так, Стиху. я все решил. Будем спать все вместе. Я сказал. Котик, ты не против, если с нами поживет моя мама? На переезде панду поездом успела. Колі, ну що ти начинаєш? Не віг на сам пішов. Спать втроєм, ти горшічик, включай. Хто це не таке согласиться? хоча, звісно, б здорово, щас облажився б зонами, як сінятами. Тепло. Віталік, я на автобус опоздав, а можна я з вами переночую? От музыки ты представьти, Коля фас. Ну, в семейной жизни, как в бизнесе. Если вы хотите получать качественные услуги, то среди жен должна быть здоровая конкуренция. Да.